Мехроб Талбизода и Навджавон Бадиров, Таджикистан. Молодцы, ребят. Ребята, вы снова покорили судей и зрителей в зале. Как настроение? Мы очень рады, что мы участвуем в проекте Central Asia's Got Talent. Что скажете, Нурлан? Как вам выступление? Я всегда с трепетом, с удовольствием и всегда пропагандирую, чтобы представители стран представляли свою культуру. Очень было прям захватывающе. Ребята молодцы, справились. Спасибо. Спасибо. Большое спасибо. Шикарный дуэт. Они на прослушиваниях удивили нас тем, что играли на 3 инструментах. И очень красиво, ловко. А сегодня аж 6 инструментов. Причем не было заметно, что они меняют инструмент. Они при этом меняли еще и направление музыки. Ребята просто молодцы, что вы так красиво выступили сегодня. Показали настоящее шоу. И я вам скажу, что вы удивляете, вы устраиваете настоящий праздник. Шоу Got Talent в мире в первую очередь предназначено для того, чтобы находить таланты. И когда я вижу таких артистов, как наши сегодняшние полуфиналисты, я понимаю, что мы это делаем не зря. У ребят действительно есть талант. Они готовы работать над его развитием. Они готовы идти вперед. И я очень рад, что они оказались в нашем шоу и сегодня в полуфинале. Браво! Спасибо.